США, в штате Техас, местный житель построил забор вокруг своего участка из канализационной трубы, чем защитил себя от приближающегося наводнения. Именно труба стала плотиной, которая остановила воду и не пустила ее к дому предусмотрительного хозяина. Когда Рэнди Вагнер привез к себе на участок 120 метров пластиковой трубы, используемой для проведения канализации, стоимостью почти $10 000, его друзья и соседи сильно удивились. Людям казалось смешным решение соседа потратить столько денег на такую бесполезную вещь. Вагнер попытался объяснить окружающим, что он готовится к наводнению, о возможности которого сообщило правительство штата. Из-за надвигавшихся проливных дождей, по заявлению властей, ожидалось повышение уровня рек и потопление жилых домов. Он рассказал, что по сравнению с убытками от потопления стоимость труб кажется небольшой. Однако большинство соседей не верили в возможность паводка и даже посмеивались над Рэнди за его, как им казалось, излишнюю осторожность. Идею создать пластиковую дамбу Вагнер нашел на просторах интернета, готовясь противостоять стихии. Для реализации своей задумки он окружил свой участок трубой и наполнил ее водой, чтобы в случае потопления она не всплыла. С внутренней стороны участка энтузиаст укрепил конструкцию мешками с песком. Через несколько дней действительно пошел сильный и затяжной дождь. Уровень рек сильно поднялся, и угроза наводнения перестала быть столь призрачной, какой она была еще неделю назад. Вода быстро пришла в поселок, и за ночь в нем были затоплены все дома. Все, кроме дома Вагнера за плотиной. «Хорошо смеется тот, кто смеется последним», гласит известная поговорка. Именно так и закончилась эта история, ведь теперь всем, кто смеялся над Рэнди Вагнером, было не до смеха, их убытки значительно превышают сумму в $10 000. Но самое важное в этой истории – урок, который получили все, кто решил рискнуть вместо того, чтобы обезопасить себя и свой дом. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.